Всем привет, с вами я, Влад, и мы начинаем проходить миссию Watch Dogs «Я не птица». Так, нам говорят проникнуть в депо. Окей. Ладно, мы это, пожалуйста, пропустим. Это наш второй раз.
Сейчас проходим. Надо быстренько пробежать, чтобы они на нас не отвлекались сильно. Немножко подпрашиваемся. Так, и валим быстренько. Легких путей мы не выбираем, да? Как всегда. Пошевеливайся давай. Я здесь разберусь. Вон подъезжают устранители. Возьмем такой от них. Давай! Нам нужны все доступные силы. Скрываемся. Блин! Дальше без нас. Тарань в бок! Тараним его! Берегись! Тарань его! Давай! Вот так, миссия пройдена. Мы угнались, они оторвались от нас. Всем до свидания. С вами был Влад.